Ребята, Микрафт, спасибо тебе, ты на меня подписался, я на тебя тоже. Йогурт Тек. Все, тоже подписан. У него 13 тысяч, он на меня подписался. Вот, ребята, мне даже 2 комментария приятно. Вот Микрафт, 26 подписчиков, но это нормально. Йогурт Тек, камон, 13 тысяч, он посмотрел меня. И он мне класс поставил. Я себе оформил лайк, но я его уберу. Я поставлю себе... Нет, дис тоже уберу. Пусть мне ставят подписчики. И всем пока, ребят. Я просто удивлен. Мне написали 2 человека, мне бы побольше таких. Кстати, подписывайтесь на Йогурта Тега и на Микрафта. Они крутые. И всем пока.